Всем привет, друзья! Большинство туристов не знают это место, а экскурсия на лодке стоит в среднем $20 на человека. А где я? Сегодня я участвовал в лодочной экскурсии в национальном парке Гюзельчамлы. Мы остановились в 4 бухтах и купались в море. Море было очень чистым и красивым. Мы пообедали, и я отлично перевел мой день. Спасибо, что вы посмотрели мой видео, и подпишитесь. Всем пока.